Добрый день, Виктор Вячеславович. Добрый день, Алексей. Виктор Вячеславович, я бы очень хотел, чтобы вы поделились с нами своими впечатлениями о недавно закончившемся съезде Нур-Отана, потому что мне кажется, что вы прекрасно понимаете, что в реальности могло происходить за фасадом победных, так скажем, заявлений о том, что вот какие результаты достигнуты, какие задачи поставлены, но при этом наблюдатели, которых все меньше и меньше становится, так скажем, пытаются соединить, что же все-таки реально сейчас произошло в Астане. Алексей, очень злободневный, так сказать, вопрос на сегодняшнюю тему. Я себе задаю такой вопрос. Куда же спешит господин Елбасы? Или он что-то чувствует, как он говорит, что у него железная интуиция? Хотя в дальнейшем я скажу об его интуиции, которая другой совершенно оборот имеет. Это из практики видно. Почему 15-й съезд партии Нур-Отан, как практически большинство других съездов, стал снова неочередным съездом? Ведь я смотрю, кроме первого съезда, который прошел в 99 году, 12-го съезда, 14-го съезда, все остальные съезды практически были неочередными съездами. Это говорит о том, что нет какой-то строгой политической системы управления властью в Республике Казахстан. И Нурсултан Назарбаев, я уже отвечаю сам себе на свой вопрос, который я себе задавал, сегодня, конечно же, занимается изменением архитектуры политической власти в Казахстане. Он понимает, что сегодня эта архитектура должна быть изменена. И главный архитектор этой политической власти в Казахстане вновь выступает Елбасы, Нурсултан Назарбаев. Что удивительно, все говорили о той доктрине, которая должна стать определяющим в жизни Казахстана, которая должна определить цели и задачи всего общества под руководством партии Нур-Отан. Партия Нур-Отан – руководящая, направляющая сила в Казахстане, мы это уже проходили. КПСС была руководящая, направляющая сила в Советском Союзе, к какому плачевному результату пришел Советский Союз. Почему Нурсултан Назарбаев объявил о новой стратегии 2050, когда стратегия 2030 практически не выполнена, и это мы можем отдельно потом поговорить, связать 2030 и 2050. Я понимаю так, что Нурсултан Назарбаев очень хочет войти в историю как великий реформатор, как человек, который, как он сам выражается, создал Казахстан. До него не было такого государства Казахстан. И этот съезд партии, который прошел в Астане, он прошел, конечно, под мощным лозунгом, когда более 1000 человек скандировали и выкрикивали одно и то же имя. И когда он вошел в зал, где сидели делегаты, нужно было видеть его лицо, когда показали по телевидению. Его глаза, которые разбегались и влево, и вправо, и его довольная физиономия, которая говорила, что все идет по его сценарию. Доктрина, которую Нурсултан Назарбаев разрабатывал вместе со своими сторонниками или людьми, которые исполняют волю Назарбаева, тоже позволяет ему войти в историю как президенты, которые объявляли свои доктрины. Помните, была доктрина Трумэна, который после Второй мировой войны объявил сдерживание по отношению к СССР во всем мире. Да, это была доктрина. Доктрина, которая практически объявляла войну социалистическому лагерю. Или доктрина Картера, когда Советский Союз ввел войска в Афганистан. Целый ряд таких доктрин, которые имели основание называться философским трудом. Я очень долго искал текст доктрины партии Нур-Отан. В конце концов, я его получил, почитал, посмотрел. И вот те постулаты, те призывы, которые там звучат сегодня, прям напрямую пересекаются с программой Коммунистической партии Советского Союза. Мир, труд, свобода, равенство, братство, дружба, счастье всех народов. И вот эти же 7 пунктов объявлены в этой доктрине, только немножко видоизмененные. Еще раз подчеркну, что этот съезд, 15-й съезд, внеочередной съезд партии Нур-Отан,
ставил задачу принять эту доктрину. То есть доктрина, как бы над национальным уровнем принятый этот документ, конечно, с таким громким названием, делает Елбасы политическим лидером, еще раз подчеркивает его значение. И в этой доктрине прямо говорится, что политическим лидером нашим является Елбасы. То есть он ее разрабатывает, и эта же доктрина хвалит его, что он является сегодня политическим лидером, политическим идеалом, так сказать, в Казахстане. И главный архитектор политической системы Казахстана, на съезде мы видели в его выступлении, прозвучали опять же призывы партии Нур-Отан всем на своих местах исполнять качественным образом свои обязанности. Это опять как призывы ЦК КПСС. И простая аналогия. Сегодня Нурсултан Назарбаев объявил, на съезде об этом было сказано, что сегодня членов партии Нур-Отан насчитывается 900 тысяч человек в Казахстане. Я вспоминаю количество членов КПСС в Коммунистической партии Казахстана. Их было 850 тысяч. Видите, все на одной и той же ступеньке стоит. То есть Нурсултан Назарбаев возрождает ту систему, которая была до развала Советского Союза. Вот это архитектура власти в Казахстане. Единая партия, которая сегодня получила гораздо больше полномочий, чем КПСС. КПСС работала почему? Вот та структура, та архитектура власти, почему работала? Потому что все члены партии практически были равны, и все члены общества в Советском Союзе были равны. И каждый жил по тем законам, которые существовали в Советском Союзе. Как заповеди: не убей, не укради, не прелюбодействуй и так далее. А сегодня, посмотрите, что в Казахстане делается. Как же она будет работать, эта система, если колоссальное расслоение общества? Заработная плата максимальная от минимальной отличается, наверное, в сотни, а то и в тысячи раз в Казахстане. Безработица и вместе с тем победные реляции, что мы имеем и будем иметь к концу этого года рост ВВП в пределах 6% на уровне стагнирующей Европы, на уровне снижения объема ВВП стран БРИКС. Значит, единственная страна в мире, Казахстан, которая сегодня стабильно и динамично развивается. Это же нонсенс. Такого нет. Все прекрасно понимают и видят, что этого нет в Казахстане. Желание Нурсултана Назарбаева высветить в том свете, как нужно ему на этом этапе, поддерживается тысячи делегатов, которые аплодировали, скандировали Нурсултан. Самая главная цель была утвердить доктрину, засвидетельствовать особое величие Елбасы, выставить партию Нур-Отан как партию, направляющую, определяющую, отвечающую практически снова за все. Вы посмотрите, эта партия сегодня чем должна заниматься? Экономикой должна заниматься, социальной справедливостью должна заниматься, парламентаризмом должна заниматься, местным самоуправлением должна заниматься, промышленностью должна заниматься, развитием малого и среднего бизнеса. Наконец-то риторика изменилась, Алексей, у Назарбаева. Я немножко удивляюсь этому. То есть сказано было на съезде, что сегодня малый и средний бизнес дает объему ВВП всего 20%, когда в развитых странах, таких как в европейских странах, которые ругаются сегодня властью Казахстана, они достигают 70, 80 и 90%. Когда меня Нурсултан Назарбаев переводил из Алма-Аты на восток Казахстана, продукт города Алма-Аты состоял почти 80% от среднего малого бизнеса. То есть Нурсултан Назарбаев на съезде согласился с тем, что та программа, которая была отработана в поддержке развития малого и среднего бизнеса в Казахстане, она провалена. Малого и среднего бизнеса в Казахстане как такового нет. И я скажу, кто главный архитектор провала этой политики.
это Нурсултан Назарбаев. Когда в Казахстане вводили национальную валюту, количество напечатанных денег, необходимых для экономики, было отпечатано в 4 раза меньше, чем необходимо было Казахстану. И все население практически переведено было на натуральный обмен. Люди начали искать пути обмена своей продукции на другую продукцию и выставляли свои критерии оценки, мерила, так сказать, стоимости той или иной услуги или того или иного товара. И этим самым развитие экономики Казахстана было остановлено. Это выгодно было Назарбаеву. Для чего? Прямо по Карла Маркса «Капиталу», когда произвели накопление капитала с помощью Сыздыка Жуматаевича Абишева, который, забирая у директоров конкурентоспособную продукцию по минимальным ценам, продавал их за рубежом через свои торговые дома по рыночным ценам, а разница шла в карман Нурсултана Назарбаева. И накопив эти деньги, первичное накопление капитала прошло, и он начал этими деньгами захватывать экономику Казахстана, скупать промышленные предприятия, земли, недра и так далее. То есть риторика Нурсултана Назарбаева сегодня поменялась. Я вспоминаю, как несколько дней тому назад он, выступая на казахском языке, сказал, что у народа есть основания сегодня обижаться на акимов районного звена, городского звена, областного звена и обижаться на меня, на президента Казахстана. То есть человек хочет войти в историю как реформатор, как демократ. И вот именно сейчас, последнее это время, он начинает говорить об этом. И смотрите, прогуливаясь по набережной в городе Уральске, на вопрос, как вы себя чувствуете, как долго вы будете еще работать, он отвечает, что здоровье мое хорошее, я буду работать до 2016 года, до выборов, а там дальше уже как, так сказать, судьба покажет. Вот эти исторические, так сказать, как выражаются решения съезда, они как раз определяют в понимании партийцев, такого клуба партийного, я бы сказал. Пусть даже 900 тысяч из 16 миллионов, это не так и много. Но у партийцев, нуротановцев, этой вот группы людей, объединившихся в одном клубе партийном, сложилось такое мнение, что партия Нуротан сегодня вот такая великая единственная сила. А насколько все-таки единая эта сила внутри, с вашей точки зрения? Я сам был руководителем регионального, так сказать, центра партии Нуротан, которая сегодня, кстати сказать, утратила свое название Народная партия, Демократическая партия. Это на 10-м съезде, вы помните, в 2006 году объявили, что теперь РПП Нуротан, это республиканская политическая партия, она так называлась, будет называться с 2006 года, с декабря месяца, Народно-демократическая партия Нуротан. А здесь уже, как мы видим, люди, сам Елбасы, конечно, решил, что партия не будет народной, партия не будет демократической, а это будет партия Нурсултана Назарбаева. И посмотрите эмблему, которую утвердил 15-й съезд Нуротан, он начинается с буковки «Н», это первая буква подписи Нурсултана Назарбаева. Это как в той песне, помните, было? Даже свод тюрьмы старинной здесь построен буквой «Е». Так и в Казахстане у нас. Я думаю, что и тюрьмы скоро будут строить с буквой «Н». И все будет с буквы «Н» начинаться. То есть это партия Нурсултана Назарбаева. И если посмотреть, как Байбек отвечает на вопрос, а почему она утратила название Народная демократическая партия, и он так уверенно говорит неправду, что нигде в мире партии не называются по принципу их деятельности или их приоритетов деятельности. Лукавит Байбек только потому, что он родственник Нурсултана Назарбаева. Поэтому и партия Нурсултана Назарбаева, и руководство Нурсултана Назарбаева, и львиная доля там тех, кто сегодня является, так сказать,
почитателями таланта великого Нурсултана Назарбаева. Я прямо могу сказать, да, он талантливый человек. В каком плане? Он выстроил свою политическую систему, он выстроил такую власть в Казахстане, которая сегодня его оберегает со всех сторон. И в то же время, выстроив такую систему, теперь он уже начинает бояться этой системы, которую он сам выстроил. Потому что нет взвесей и противовесов в этой системе. И любой сбой в одной из систем может случиться непоправимо. Это он прекрасно понимает. И почему такие перетасовки идут мощные. И дальше они будут продвигаться, я понимаю. И тот же Байбек объявил, что грядет громкая отставка многих выдающихся, так сказать, лидеров, руководителей Казахстана по отрицательным мотивам своих должностей. То есть уже сегодня они объявляют, что те, кто выполняет волю Елбасы сегодня, завтра будут освобождены по отрицательным мотивам. Виктор Вячеславович, а вот можно ли интерпретировать вот эту консолидацию, которую проводит внутри партии Нурсултан Абишевич Назарбаев, как попытку, что ли, подавить, окончательно раздавить какие-то региональное противостояние ему, то есть региональных элит? Алексей, я могу только одно сказать. Вот сейчас пытается выставить, Назарбаев даже на съезде выступил и говорит, вы посмотрите, ведь демократические партии, Акжол, Народная коммунистическая партия Казахстана, они же отстаивали интересы простого народа, и при принятии, так сказать, самых важных ответственных моментов для народа, они оставались на стороне народа. То есть Нурсултан Назарбаев публично заявил о том, что партия Нур-Отан никогда не стояла на стороне народа, даже в момент принятия самых ответственных решений для народа Казахстана. А он сделал ссылку на две партии, но, откровенно говоря, как он сам выражается, это я создал оппозицию в Казахстане. И коммунистическую партию Казахстана, которую возглавлял господин Абдильдин, раздробил Нурсултан Назарбаев, который дал команду срочно призвать Косарева, создать Народную коммунистическую партию, сделать раскол в этой партии, создать новую партию, Народную партию коммунистическую. И вот сегодня Народная коммунистическая партия разрешена в Казахстане, а коммунистическая партия, которая выпистывала, вырастила, выродила Нурсултана Назарбаева, она запрещена еще до сих пор в Казахстане. То есть в данной ситуации консолидация сил внутри партии, и как было громко заявлено об этом, что члены партии, сама партия Нур-Отан, она должна консолидировать общество, она должна выравнивать отношения в регионах, она должна отрабатывать все вопросы, связанные с дальнейшим и политическим сознанием, уровня политического сознания в регионах. И чтобы именно эта партия занималась, так сказать, территориальным развитием. То есть все это просматривается, как раз вот вопрос, который вы мне задали, а не усматривается ли здесь подавление каких-то всех остальных региональных противостояний, которые могли и могут возникать в Казахстане. Да, я здесь усматриваю, что вот именно эта консолидация и роль, которую отводит Назарбаев своей партии, уже вы видите, не народной, не демократической партии, а своей партии, роль, она призвана снивелировать все эти отношения. Ну как это можно говорить, что только за один год нур-отановцы подали более 130 тысяч обращений? Разве количеством обращений в партийные и другие органы и в правительство членов партии Нур-Отан определяется действие того или иного партийного органа или той или иной партии? Виктор Вячеславович, вот есть еще один такой нюанс, и всегда, если вспоминать советский период истории, на съездах партии всегда выдвигалась какая-то новая административная элита
которая поднималась и, так скажем, ну, немножко отодвигала в сторону старую элиту. Вот судя по разговорам, которые начались еще до самого съезда, такая новая группа, собственно, появилась и в составе Нур-Отана. Имеют ли эти разговоры под собой основания, или это просто, так скажем, предположение, не более того? Алексей, мы видим даже по составу бюро, которое сегодня избрано на съезде, да? Оно существенно отличается от состава бюро прошлого партии. Ну, не хочу вдаваться в подробности, только хочу отметить, что появившиеся там люди, ну, во-первых, руководитель администрации новый пришел, Масимов. Мы знаем направление деятельности господина Масимова и как он действует, как работает, да? Появился там Куаныш Султанов, который еще в советское время был заведующий идеологическим отделом ЦК Компартии Казахстана. Это очень грамотный, знающий свое дело человек. И то, что Нурсултан Назарбаев сегодня привлек его в бюро партии Нур-Отан, говорит о том, что сегодня он будет уделять большое внимание идеологии этой партии. Исходя из этого, конечно же, тот же Куаныш Султанов будет на местах набирать идеологических представителей партии Нур-Отан, которые будут составлять какую-то новую прослойку, новую элиту этой партии. Всегда взять, если КПСС, то во главе угла стояла идеология. И секретарь ЦК по идеологии это был практически царь и бог в политбюро ЦК КПСС. Я думаю, что и появление Куаныша Султанова в бюро ЦК это вот как раз те ростки, которые будут создавать новую элиту партии Нур-Отан. Нужно промывать мозги. То, что Нурсултан Назарбаев исчерпал себя, говоря: «Я все 20 лет только на вас и работаю», а когда подводить итоги, они плачевные оказались. 20 лет шло накопление капитала семьи Нурсултана Назарбаева. Мы же прекрасно видим. Я вспоминаю 2007 год, когда в мире начался второй этап экономического кризиса. Чутье Нурсултана Назарбаева подсказало ему, и он очень громко заявил: в Казахстане нет и не может быть никакого кризиса экономического. У нас есть золотовалютный запас. Мы никогда не попадем в эту ситуацию. Я запрещаю кому-либо говорить о кризисе, который имеет место в Казахстане. И даже один министр поплатился своей должностью. Министр, выступая, сказал, что налицо признаки кризиса в Казахстане. Это вызвало гнев, бурю негодования со стороны султана Назарбаева. Если говорить о его предчувствии, о его чутье, о его понимании процессов, происходящих в экономике, если мы говорим, что Европа сегодня с населением более 500 миллионов населения стагнирует, и она загнивает, и не имеет никакой перспективы для дальнейшего развития, но о чем еще можно говорить? Только Казахстан имеет перспективу развития, а вот Европа, самодостаточная Европа, и которая может сама себя обеспечить всем необходимым, она обязательно потерпит крах. Это риторика специально для казахстанцев. Затуманить мозги людям, чтобы понимали, да, с высоким уровнем жизни, с высоким уровнем заработной платы. Сегодня экономика Европы скатилась в ситуацию, которая позволяет сказать, что те темпы прироста этих основополагающих показателей, они снизились, да, понятно. Но и каков уровень был, поэтому не просто выходить из этого состояния. Поэтому, Алексей, я еще раз подчеркну, что и чутье Нурсултана Назарбаева в этом плане, оно его постоянно подводит. И нельзя вот таким вот образом жить по принципу «не надо думать, с нами тот, кто все за нас решит». Необходимо создавать систему противоречий, которая всегда во все времена была главным двигателем прогресса в любой отрасли хозяйствования, отдельного какого-то региона, государства или континента. Мы все это прекрасно понимаем. А то, что сделано сегодня в Казахстане,
кто может сказать, что те промышленные предприятия, взор на которые определил Нурсултан Назарбаев, они выбраны абсолютно правильно, и деньги, вложенные в данные предприятия, государственные деньги, они будут работать с максимальной отдачей. Мы же видим, что это не работает. Тот же Карагандинский авиационный завод, когда Нурсултан Назарбаев открывал его и сказал, что скоро на наших казахстанских самолетах будут летать как на такси из одного населенного пункта в другой населенный пункт. Сегодня объявляют, что финансовые ресурсы, выделенные на строительство этого завода, разграблены, украдены, и как такового завода нету. А сколько таких объектов? А кто понесет ответственность за все эти деяния? Поэтому мое твердое убеждение, нужно создавать систему противоречий, чтобы постоянно было движение вперед. Это единственный двигатель прогресса, и это доказано историей развития человечества.